Где мой глазастик? Ты плачешь, печеньку хочешь, да? Вкусная печенька. Но я не знаю, собачкам, наверное, нельзя печеньку. Нельзя. Хочется, да? Ой, зайчка. Маленький кусочек, да? Да, маленький кусочек? Ты плачешь? Не плачь, моя зайка. На, наверное, можно печеньку? На, цельнозерновую печеньку можно? Рекси, дай я полежу. Можно мне? Можно мне? Скажи, так вкусно, некогда даже тебе отвечать. А уже нечего сказать. Вкусно было, Лекси? Вкусно было, Лекси?